Донецкого национального технического университета будут показывать химические опыты и эксперименты. А именно мы будем показывать спецэффекты из любимых различных фильмов. Из фильмов экшенов, фильмов ужасов, триллеров, мелодрам и тому подобное. То есть сегодня вы сами убедитесь, что химия это не что-то далекое непонятное, а химия окружает нас. Она проникла во все сферы деятельности человека. Современные технологии, которые вот рядом с нами находятся, и даже фильмы, э кинематограф, мир искусства, вот сейчас вы сами в этом убедитесь. Ну как я вам сказала, будут спецэффекты, все знают, что такое спецэффекты, фильмы, да, это ну, не настоящие. то, что показывают, там, сроки, это фильмы ужасов, там да, различные взрывы, это все не по-настоящему, то есть мы стараемся обезопасить вас, все, что мы будем показывать, это все с помощью химических реактивов, с помощью свойств химии, законов химии. Поэтому убедительная просьба. То, что вы увидите дома, не повторяйте. Пожалуйста. Вот если вы захотите, кого-то заинтересует, что, что вы сейчас увидите, лучше приходите к нам на факультет ваше настроение экологии и химических технологий. Вот наша вывеска. Если что, там мы вас научим, покажем, расскажем. Я сейчас. Есть интересный опыт повторим вместе. Да. Так, ну начнем. Ну, Что-то заинтересовало. Ну, а первый опыт, первый наш фильм, предлагаю вспомнить, окунуться в Мирланд. Может, кто-то смотрел, знает фильм «Магия водного света». Он относительно недавно вышел, 2014 года. Дети там происходит вокруг девушки-медиума, которая умеет общаться с губами. Ну, конечно, наши преподаватели химии точно не являются медиумами, вот, но они все равно вам покажут чуточку магии. Мы сейчас будем шечь бумагу, и то, что они хотели написать, сейчас мы прочитаем. Прошу внимания. Да, сейчас вы увидите, что же вам хотели сказать химики. То есть, как вы знаете, да, когда подпаливаем бумагу, она горит беспорядочно. То есть мы никоим образом не можем контролировать огонь, куда она пойдет. Но ну, в мире химии мы, нам подвластен даже огонь. И сейчас вы это увидите. Там сейчас наблюдаете. Ну что, можем уже догадаться, что вы хотели написать, ребят, а? Страшное слово. Страшное слово. Одна буква уже читается. Да. Не одна будет, только одна. Да. Х, Х, да? Что это значит? Ну ничего. Мы хотели сказать, что Х химия подвластна нам даже огонь и бумага. Аплодисменты, пожалуйста, нашим преподавателям. Это селитры вы пропитали, да? Откуда вы все знаете? <связано> есть По запаху. Значит, доброволец для следующего уровня. <связано> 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 да, еще, ребята, вот так, внимание. На проведение опытов <связано> нам помогает <связано> доцент кафедры <газа и> химической <связано> технологии Швеции Игорь Иванович. Вот он, Игорь Иванович, поделитесь, приведем. Хорошо, <связано> аплодисменты. Ему ассистирует <связано> старший преподаватель <связано> Каули Вячеслав <связано> Юрьевич. Да, аспирант кафедры Так, ну, первые фильмы посмотрели, переходим дальше. Дальше у нас хай-хаус простей, на экшен, фан-фильм. Смотрите, да, знаете, что там происходит? Главный момент на фоне любви драматической происходит изображение вулкана, который стирает так вот, сегодня мы воспроизведем этот драматический момент. То есть покажем спецэффект нет извержение вулкана. Создадим с помощью наших химических реактивов свой маленький вулкан. Но мы обещаем, скоро два года станет. Если на и его вот мы не собираем. Да, проводили опыт чтобы в двух городах, города в городе Константиновка остались на месте. Люди там живут здоровы так что, -то, что -то. не переживайте. Химический реактив в Бехрам. Нехромат вот. аммония. Да, Игорь Иванович? аммония. И сейчас мы будем воспроизводить извержение вулкана. Вот. Нам сегодня тоже -то погода нет, помогает, ветра нет, потому что предыдущие опыты, ну, пока мы могли создать, ветер, знаете, это помеха такая. Так, поджигаю. Большой ветерок а, все-таки есть. А, все-таки Сейчас все будет. Вот, началось. Внимание, смотрим, начинается эксперимент. Да, ребят, сейчас... Да, эксперименты, конечно, на воздухе проводить, это не совсем правильно. Да, эксперименты всегда проводятся в лаборатории, в спокойных условиях, в предназначенном для этого месте. Но да, ради фестиваля «С краина в Украину» мы решили, да, вывести наши эксперименты, показать прямо под открытым небом. Поэтому... Все-таки ветерок мешает. Все, пошло, пошло. А, Все, началось. Ну, Итак, ну, если ты немножко, пошёл, немножко пошёл, отойти, да. и Барабанный И сейчас начинается извержение нашего мини-вулкана. Все особенно для вулкана. Да, Наличие огня, нет! пепла, дыма Жирного, и кратера. Да. да. то есть это самый настоящий вулкан. Кто знает, может, в Помпеи тоже снимали такой маленький вулканчик, а потом, для да, его увеличивали с помощью компьютерных программ. Может, кто-то знает, какая реакция протекает здесь. Ну, Если не знаете, приходите к нам в Донецкий национальный технический университет, мы вам все объясним, расскажем чашек подробностей. Ну, Волкан нас продолжает вышивать. Стихия она такая, как началась. Человек уже да, ее не может практически не контролировать. Ну, кроме нас химика. Да, на, как, настоящий на, не на после огня все равно остается кратер, который очень похож именно на настоящий вулкан. Достаточно. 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 Все <просам> что там вот это там интересно, может запомнить, да? Только просьба не повторять дома. Лучше на уличке, на свежем воздухе. А сейчас мы идем дальше. И следующий у нас фильм по списку – это фильм, ужасный ну, фильм, триллер «Анаконда». Смотрели, да, ставим. Главный герой, кто в этом фильме? «Анаконда», ребят. Класс, <связывая> <связывая> я не знала, честно. Я не знала, что но очень здорово стало. Девушка практически <связывая> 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 Вот, и сейчас. Наши преподаватели, бесстрашные преподаватели химии будут сражаться с целым копом. В которых они сами же и создадут. Экологично чистая боюсь. Да, используя сухой, сухое горючее. И используя, Игорь Иванович, что мы используем? По пути зашли в аптеку, что там дали? Да, таблетки куплены в ближайшей аптеке. Да, все реактивы, все средства, ну, по мере, для этого опыта. Аналиги. Ну и давайте посмотрим, кто выживет в этой схватке. Смея на анаконда или наши бесстрашные преподаватели химии. Я знаю, а, что это будет как такой будет вылезать черный. Но, но она горит. Там будет что-то черное вылезать. Да, да. Ага, вижу. Я не знаю, там будет что-то черное так Итак, начинается наш эксперимент, и сейчас мы с вами увидим, вылезут из своего логова змеи, анаконды или нет, потому что в городе Покровске у нас Ни были, да, они бы они не захотели показываться людям, вот в Константиновке одна змея у нас показалась, все-таки вылезла, две другие решили, что слишком жарко будем у тебя в сети в холоде. Надеемся на все. Да. Николай, сколько будет хотя бы на... Ну, ждем, считаем. А, ждем, считаем. Понятно. Сейчас будем начинать считать. Очень ленивые сегодня. Змеи один. Ну, жарко, жарко. Да, всем жарко. У нас вообще люди на солнце стоят. Мы сами хотели быть в теньке, но, увы, солнце вещь такая. Ну что надо, кстати, музыка специально, как смея, под какую там они музыку вылати там. Под труботки, на Была же там да, под трубочку смеет. Увы, у нас организаторы сказали, все, трубочки тром не будет, выкручивайтесь как хотите. Не будет. Нет, мешает. нет, нет, начинает. Ну, что... Начинает, Я да. Знаю. да Сюда, вот это просыпается. Аккуратно. Мы нам нужны живым еще, Вячеслав Юрьевич. Ну, вы видите, да? Химия вещь такая. Предполагаем одно опыт. А как он получится, не знаю, даже сами преподаватели химии. Почему не знаем? Знаем, это же надо проводить не на виду. Не, ну мы-то знаем, мы не знаем, как будет эффект. О, -о, -о, -о смотри, смотри, Все-таки вот. меня меня сопротивляется, но потихоньку. Все-таки без магии О -о -о -о. ничего не получается. Да, ребят, давайте аплодисменты поддержим. Смея покрасывает нам свою голову. Вот, видите, Я она знаю. Лучшая. Я знаю, что... Ну, Капала. Да. Ну, мы на Чехословакии победили преподаватели химии. Никто не сомневался, правда, ребят? Никто не думал, что они сейчас у нас не смогут сразиться. Да, да, да. Мы были бы не преподаватели. Ну, а мы с вами переходим к следующему. К следующему фильму. К следующему эксперименту. Голод игры смотрели? Да! да. Все знают, да, какая там жестокая игра, как отправляют бедных детей на эти ужасные жестокие игры, как они сражаются за свою жизнь. Мы, преподаватели химии, не собираемся создавать эти условия. Никого отправлять на голодные игры мы не будем. Но один момент, один эффект мы хотели бы вам показать. Это появление, внезапное появление и распространение дыма без участия огня. Помним этот момент, ребята? по-моему, в первой части, я да, не он не был? Не помню, а второй. во а, а второй, да. И вот сейчас мы используем домашнюю соду. Да, у всех есть такая сода. пищевая. Сода пищевая. Один из реактивов пищевая сода. Насыпаем. И Игорь Иванович, вода обычно спрашиваю. У нас все обычное. Почти все обычное. А это как не а вот это, не повторяли, мы вам не сразу. А я знаю которого... Я думаю, такого войны нет. А я... Да, ребят, дома нет. Для того чтобы ваши родители были спокойны, чтобы не повторить эксперимент Кислота. Да, да раскрывать. Какая я будет. вам, Такие... я вам да, Так, наливаем. Один реактив. Самое главное в химии это точно соблюдать пропорции. Да, вот видите, у нас используется медный цилиндр, вороночка. Может, кто-то знает, как называется вот эта вот штучка? О, что? Это у нас очень молодец. Ребенок четко слушает, что говорят. Называется... Сода. Емкость, емкость. Вензурка. Ну, почти, колбочка. Мензурки, да, чуть поменьше они просто. Так, возвращаем. Приливаем, смешиваем наши компоненты. открываем и взрываем. И Карлачка говорит, плохо, но ничего, все будет. конечно, нам сегодня всем доставляет неприятности. Да, да, да. Да, а, ну, да, самое главное, что это нет, потому что О, дым, дым уже, уже начал, да, уже появляется. Перемешиваем хорошо наши компоненты, практически наши секретные ингредиенты. А теперь, если что, дистанция. Да, сейчас, ребята, хорошо, сейчас появится, будет дым, поэтому немножечко отойдем. Внимание! получился, он да, он все да, спасибо. Все на продажу, ребята, кто вам это вот, кто бы попал, отойдите да, лучше отойдите, пожалуйста. Большой мочок там где безопасный, но. Ну вот так, здесь это вы помните, что он там что мы его сегодня подняли, это вот дыма. Но у нас, как мы обещали, специи все <соединяющие> поэтому все <нет>, без <соединяющие> безопасно. А в нет, ну клуба просто раскаивать. Да, вот все. Стой, стой, здесь, стой. я очень горячая. я, да, не знаю, где ты потерял. Так, ну это мы с вами вспомнили момент из кого-то. Я же тебе говорила, давай мне сюда. Следующий, давайте вспомним фильм, приключенческий фильм «Мумия», который вышел в далеком еще 99 году. Тут многие детские, намного позже это далекие Наверное, они не помнят такого, этого фильма, да? Он постарше, что ребят смотрел, да. Мы смотрели, но слава богу. Все помним, что там искали золото, да. Попали в эти пирамиды, наши герои искатели приключений, а там мумия. А мумия охраняет фараонова змея. Так вот, сейчас мы как раз и создадим охранников нашей мумии фараоновых змей. То, что используют демичевские реактивы, Игорь Иванович у нас опять что? использует уже известный пихромат аммония, как один из компонентов. Но он добавил в этот эксперимент еще парочку реактивов, которые он не раскроет. Да, Игорь Иванович, не настройте секрет. Ну, кому интересно, после опыта раскроем. Кому интересно, да после опыта можно подойти и точно узнать, что же мы туда добавляем. Начинаем, начинаем наш. Ребята, ребята, да? Да, да? Смотри, смотри, появляется нашим Ну что, это было ребята? Это Я Эти змеи каждый раз, когда их только начинаешь трогать надежно. Вот так аккуратно, аккуратно. Видите, мы после себя сразу все убираем, чтобы ничего не осталось для следующего эксперимента. Потому что, не дай бог, один компонент будет реагировать с другим, и что Так. А сейчас прошу минутку внимания, ребят. Слабонервных просьба удалиться сразу. Следующий фильм, который мы будем воссоздавать, дальше. Эксперимент фильм вела. Ребят, «Пила» — игра на вышивание. Все смотрели фильм, ужина, все знают, что там происходит. Но опять же говорю, все, да, все предельно безопасно. Показывать у нас да, такой будет да, наш институт, Игорь Иванович. Да, спец, да, и для да, этого да. ему нужен доброволец. Игорь Иванович, вам нужен доброволец? Игорь Иванович, доброволец. Игорь Иванович, для фильма «Пилы» нужен доброволец. Ребята, кто выйдет? Я буду доброволец. Спасибо лучше не, а беги, мальчика тоже не, жалко не, тебе еще жить для сына. Девушка, где нормально сейчас девушка подошлет? Не, не боитесь? Не боитесь? А вы к нам поступать будете? Все, прошу, прошу, к нам поступать. Так, девушка, видим красивая, живая, здоровая для эксперимента. Запомните, я такой аплодисменты девушки. Так. Ну, так как девушка будет к нам поступать, мы хотим ее немножечко обезопасить, э, поэтому будем резать только руку. Нет. Левую, правую, она будет сдавать экзамены. Простите, девушка. Правую, девушка просто да, сказала, уточнила вам обед. Нам нужны обезопасные студенты, поэтому мы за вас беспокоимся. Для этого мы сейчас проспиртуем руку, чтобы

правая. А правая девушка сказала, ей нужна левая для экзамена. Мы же все для студентов, ребят, все для них. Так, сейчас, секундочку. Так, надо обязательно, что сказали, обеззаразить, да? Хорошо. Ну, да, да, ну, да, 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 вы... Ради спиртуки да, хорошо. Я жалеюсь, Вячеслав Юрьевич. Слушайте, красивая. красиво. она все в пирусах. вы порезали девушку. Вы видите это? Ой, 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 кровь, видите, ребят? Это Нет, это не йод, ребят. В конце можете устать. Вот как кровь течет прям настоящая, да? Может, вы ее протерете чем-то, Вячеслав Юрьевич? Давайте Миш. протрем это девушку жалко. А? Последний. Своими... Миш, и прием. Ребят, мы напоминаем, что это всего спецэффекты. Да, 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 потому, да потому, потому что... Что, что, да, что? Да, Никуда. Не куда, не ты, мы поняли, что нож а? мы а? протерли не спиртом, а специальными химическими реактивами. Да? Руку мы тоже подготовили, протерли а? химическими а? реактивами. Это не спирт, ребят, не спирт. Поэтому просто придет вы не режьте себя ножом, пожалуйста. Спасибо большой аплодисменты. Эксперименты, девушки. Обычно а мы самолетали декана нашего. Но сегодня он с нами не приехал, все что там два раза порезали, и хватит. Вот, поэтому сегодня пришлось э, испытывать добровольца. Что, идем дальше? Ребят, пока там следующий опыт, следующий эксперимент. У нас...